Іло Глонті, член команди Михайла Сакаш, вілії, гостем програми Чернівці сьогодні. Вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Іло, ви зараз їздите містами України. Всім розповідаєте про клуб молодих реформаторів. Ви є засновником клубу. Ви хочете, щоб молоді енергійні люди долучилися до нього. Можете зараз розповісти, що це за ініціатива. Клуб молодих реформаторів це об'єднання молодих людей, які хочуть змінювати Україну. Что такое молодые люди? Да, в нашем понимании это ни в коем случае там не какое-то возрастное ограничение. Это, можно сказать, что идейное ограничение. То есть мы хотим видеть членами клуба тех людей, которые видят европейскую, демократическую, либеральную Украину. Неважно, сколько им, этому человеку лет, который будет членом клуба. Мы хотим этот клуб создать по всей Украине, чтобы у молодых людей дать им, во-первых, знания от реформаторов международных, в том числе и украинских, дать им знания, чтобы реформировать страну, а затем уже помочь в карьерном продвижении. Потому что новые реформаторы, люди, которые пришли в Украину, они заинтересованы в том, чтобы молодые люди изучали, во-первых, процесс реформирования, а затем уже сами реформировали. Я вам просто открою один секрет реформирования. Самое главное, чтобы реформы были преемственны. Что означает преемственность реформ? Это то, что когда уйдут те люди, которые сегодня делают реформы, эти реформы должны продолжиться. То есть процесс реформирования, он не ограничен во времени. То есть мы сегодня отреформировали, а потом отстали от этого ни в коем случае. Реформирование ⁇ это постоянный процесс изменения, который должен происходить в стране. Если мы хотим иметь нормальную европейскую страну, мы должны реформировать ее. Постоянно. То есть, реформы, которые сейчас пройдут в ближайшее время, да, их преемниками должны стать молодые люди. Молодые люди, которые до этого никогда не имели отношения ни к коррупции, ни к бюрократии и которые по-новому видят мир. Потому что мы хотим жить в новой, цивилизованной стране, а не в той, в которой жили до этого. Да. Идея как раз таки в этом, чтобы создать такой такую организацию, платформу для молодых людей. А эта платформа будет подпитываться разными проектами, такими как школа молодых реформаторов, где будут преподавать международные эксперты. И мы ее делаем вместе с Киевской школой экономики, у которой отдельно свои ресурсы, у нас отдельно свои ресурсы, то есть свои знакомства по международным э, сетям э, разным, да, экспертов, там таких университетов, как Атон и множество других. Там, из разных университетов мы будем приводить профессоров. Также действующих реформаторов из стран Балтии, Европы, Соединенных Штатов Америки, из Грузии, в том числе, и многих многих других людей, которые знают это свое дело, и они будут обучать молодых людей. Также там будут дебаты и многие многие образовательные проекты, которые помогут молодым людям сформироваться. Илозвитка у вас у Грузии на такое бажание долучиться до проведения реформ в нашей стране. А, ну, знаете ли, глобальный, это глобальный вопрос. Потому что мы сегодня приехали в Украину. Во-первых, грузины и украинцы, они большие друзья. И наше историческое прошлое, оно едино. У нас сейчас один общий враг, и это Владимир Владимирович Путин, которому, перед которым нужно устоять. Точнее, я бы сказал, больше перед которого нужно победить. Сегодня Украина находится на первой линии, на первой линии борьбы. Пять лет тому назад это были мы. Мы попали под 2008 год, когда уже третья по очереди российская агрессия пришла на сторону Грузии. И когда с нами стояли украинцы тоже, вместе с Америкой, вместе с Европой, украинцы стояли рядом с нами. Они помогали нам во многом. Мы сотрудничали со многими правительствами до этого. И многое множество украинских экспертов помогало нам. И это было раньше. Раньше мы тоже пытались помочь Украине, но, к сожалению, политической воли не было. Сейчас Украина на, первом, э, на первой линии боя с Путиным. Если проиграет Украина, проиграет и Грузия. А если победит Украина, победит и Грузия. Сегодня будущее Грузии и всего свободного постсоветского мира решается в Украине. Я думаю, не только грузины должны сегодня помогать Украине, а те же самые россияне, которые это, кстати, и делают, продвинутые россияне, которые противоположны, абсолютно противоположны путинскому режиму, которые противостоят ему и в России, они должны противостоять в первую очередь в Украине, потому что сегодня, если реформы пройдут успешно, у Путина не будет никакой возможности остаться при власти. Потому что сначала они закрыли тему Грузии, там получились реформы, было много разговоров, даже Медведев оговорился о нашей реформе, что они будут делать так же, реформу, как в Грузии. И понимаете, это было мало. Потому что сейчас на таком пространстве, огромном пространстве, государство, которое очень было дружно с Россией, да, у которой между русскими и украинцами огромные связи, да, то есть родственные и вообще. То есть, движение людей с Украины в Россию и обратно, оно всегда было. И если у Украины получится, уже Путин не сможет оправдаться. Не сможет оправдаться, почему у него тоталитарный режим. То есть, сейчас же это оправдывается великой идеей, там, реформирование. У них тоже же реформирование идет, mm -hmm. да? И тоталитаризм не оправдан. И мы должны доказать российскому народу. В первую очередь, мы сейчас... Воюем против Путина. Мы не воюем против русских. Естественно, это понятно, потому что у меня очень много друзей русских. Это не война против русских. Это война против Путина и тоталитарного режима. Поэтому сейчас в этой войне весь мир. Я думаю, не просто грузины там, и кого касается российская проблема, а весь мир. Американцы, абсолютно все, кто борется против зла, против тоталитарных режимов, которые в 21 веке, я думаю, должны окончательно закончиться, все люди должны быть сегодня в Украине. Ви зараз спостерігаєте за всім, що відбувається в нашій державі, бачите, що реформи гальмуються. В чому ще проблема, окрім того, що немає справді людей, які готові взяти на це відповідальність та забитку велику. Ну, насамперед, головне проблема в політичній волі. І вона є і буде, пока що ми не начнем реальні шаги проти против тих чиновників, які ворують, які. загрязли в бюрократических схемах, и которые хотят вернуть Украину в то русское, в котором она была. Проблема вот в этом. потрібно ізбавлятися до тих людей. Я не говорю, що там яким-то методом і так далі. Просто потрібно срочно максимально очистити э, механізми. Пам'ятаємо, як це відбувалося в Грузії, як скоротили державний апарат, справді, коли почали їх запитувати і попросили написати на листках, що вони виконують їхні завдання, та там подивилися, що перегукуються. Люди виконують уні ті самі завдання одночасно. Це означає, що все ніхто не контролює. Вже, геть все в переміжку, люди зайві, тобто виходить, що можна багато ефективніше це зробити, скоротити цей апарат, підняти людям зарплати, та вони будуть працювати ефективніше разом з тим, і не будуть думати, а ж взяти той хабар. No. Чи вистачить українцям такої сили волі? Ми ж знаємо, що є в нас така штука, як кумівство, і, звичайно, чиновники думають, що і своїх братів, сестер, і своїх синів, і кумів треба також десь працевлаштувати. Mm -hmm. Чи готові будуть українці до таких кроків радикальних? Я думаю, що українці доказали, що вони готові на Майдані. Это уже доказано и много рассказывают. Как раз украинцы готовы. Вот когда меня спрашивают, в чем отличие между грузинским и украинским обществом, я вижу одно единственное главное отличие: украинский народ на 200 лет впереди своего правительства, своего государства, а грузинское государство на 200 лет впереди своего народа. Вот так вот получилось. И когда вот мы о реформах сейчас говорим, в первую очередь готовы люди. И надо максимально использовать этот ресурс. Когда люди готовы, это самое важное, что может произойти со страной. И то есть, если люди готовы, реформы пойдут гораздо быстрее, чем когда люди не готовы. Как у нас, например. У нас сверху получилось навязывание реформ, потому что ну, людям было непонятно, зачем электронные сервисы, зачем не воровать. Это было все нормально. Ну как это? Ну это было все нормально. Он там, э все хорошо были устроены, типа, конечно, люди страдали, основная масса страдала только из-за этого. Здесь сейчас просто нужно три человека, как говорил Каха Бентукетзе, что один, который будет бороться с коррупцией, один, который будет э, так, воплощать реформы в жизнь, и третий, который будет прикрывать тех двоих. Вот. У нас такая команда была, это был Михаил Саакашвили, покойный Каха Бентугидзе и министр внутренних дел Ваноми Рабешвили. Нужна такая же команда здесь, и она есть, поверьте мне. То есть надо просто более эффективнее уже начать, то есть работать просто сложно. Это страна гораздо больше, чем Грузия, и гораздо больше бюрократический аппарат, но я думаю, что процессы уже очень сильно назрели. То есть, Нельзя было афишировать все с самого начала. Вот когда вот говорят, что почему не видно реформы и так далее и тому подобное, есть такая сложность в процессе проведения реформ, даже в Грузии. Нельзя все афишировать с самого начала. Потому что огром это как айсберг. Угу. Огромное количество работы находится под водой. Угу. И это, ее нужно сделать. Если не сделаешь, потом то, что видится того же этого не достичь. Поэтому сейчас проводится огромная работа. Минимум тех структур, где, с которыми я связан, которые я знаю, как работают наши друзья, да, украинцы и грузины вместе, да, мы консультируем, как вы знаете, в основных вопросах и прокуратуру, потому что у нас сам генеральный прокурор да, Тоса Хварлидзе, и также Министерство здравоохранения, Министерство юстиции, Министерство внутренних дел. Так вот, вот это э, уже началось. И самое главное продолжить. И продолжить гораздо быстром темпе, чем это было до этого. Uh, так что украинский народ готов. Сейчас созревает политическая воля для окончательной победы в реформах. И думаю, скоро все будет хорошо. Если вспомнить Грузию, то на ваш взгляд, Ило, дальнейшая реализация реформы, кое самой в вашей стране? Uh, ну, я думаю, в Грузии очень много всего нужно сделать еще, ну и наилучшее что сейчас есть а, что удалось реализовать а, что сейчас у нас лучше всего это наверное министерство юстиции я действительно очень долго уже общаюсь и с бывшим министром юстиции Грузии, с замминистром юстиции, можно сказать, мы очень близко дружим, э, несмотря на различия в возрасте, как, как бы сказать. И это действительно уникальная реформа. То, что произошло в Грузии, электронизация всех функций, то есть э, абсолютно электронное государство, то, что называется, его реализация в жизнь. это была непостижимая уму идея 10-15 лет там, наверное, когда... Все фактически возможно, то есть все делается электронно. Вы, вы, вам не нужно приходить в Министерство юстиции. Все сервисы в одном месте, как дом юстиции. Да? Вас обслуживают как в лучшем, не знаю, ресторане, что ли, как будто действительно чувствуешь, что государство обязано тебе, а не ты обязан государству. Вот это понимание есть в Министерстве юстиции сегодня в Грузии. То есть, и, конечно, полиция тоже огромная реформа была проведена, и в образовании. Очень много было реформ. Но Министерство юстиции, можно сказать, символизирует все то все те идеи, которые были вложены в Грузию ее реформаторами. Вот, думаю, Министерство юстиции это поговорит. Хотя были и другие очень-очень хорошие реформы, такие как полицейская реформа, налоговая реформа. Вы о постоянно с студентами, они готовы до формирования освит? А, студенты не только готовы, они уже начинают э, реформировать саму систему сами. Мы видели очень много примеров по Украине после Майдана, во время Майдана, как студенты брали инициативу на себя. Когда они э, меняли ректоров своего университета, когда они действительно борются за свое образование, и это это очень хорошо, и это очень важно, потому что сейчас больше всего горят студенты, и это я не знаю, это огромное Победа всего, что можно, всего Майдана. То, что сейчас студенты очень серьезно горят реформами, хотят делать дело для своей страны. И этот потенциал нужно использовать обязательно. Вот для этого и создается клуб молодых реформаторов, чтобы этот потенциал направить в правильное русло. Потому что есть огромное количество людей, которые хотят его использовать в неправильном русле. И как мне студенты вчера сказали в университете Шевченко в Киеве, что говорит, мы не хотим бумажку с одного места на другое перекладывать. Мы хотим действительно делать дело. И вот мы хотим, у нас есть такое огромное желание, чтобы эти молодые люди не перекладывали бумажку с одного места на другое, а делали действительно очень важное дело для страны. Ну, у нас тоже уже начался такой рух. Студенты Ченевецкого национального университета вымогают у ректора открытый бюджет. Чтобы четко можно было подивиться, сколько денег получит каждый выкладач премии, Алеш, ум мыс на цене не дуже погоджуйте. А, разумеется, это не, не многим невыгодно, я думаю, что это, это открытый бюджет. Но бюджет должен быть обязательно открытым. А, бюджет вообще любой государственной структуры, любой а, организации должен быть абсолютно открытым, потому что в этом и заключается идея открытого государства. Граждане должны знать, за что они платят. Не только студенты, которые там, но и вся страна должна знать, за что они платят. Потому что это любой государственный вуз финансируется из вашего кармана, из моего кармана, там, из всех граждан и людей, которые живут и работают в Украине. Так что надо понимать, за что мы платим деньги, это должно быть прозрачно. И тем более мы должны знать, кому мы платим эти деньги, если нам это интересно. И естественно, я думаю, что студенты, вот я не знаю, они... Ко мне никто не обращался по этому поводу, но с удовольствием было, есть желание помочь я в этом вопросе, если вот я имею возможность обратиться к ним, если есть желание, какой, нужна какая-то помощь в этом направлении, мы готовы сотрудничать. Не только, я думаю, даже Министерство образования будет готово сотрудничать, просто нужно донести голос, я могу стать таким рупором для... Ваших студентів, то це очень важливо і очень правильно. Я не знаю, чому запротивляється. Ну припомню, чому запротивляється адміністрація. Ну думаю, у них теж должна бути воля реформування, тим більше після в той ситуації, яка знаходиться, це обязательно зробити. То есть. реформування медичної галузі у Грузії вдало відбулося, тому що у нас для українців теж поки що це дивним. Залишається собі усвідомити, що можна піти в медичний заклад, можна поспілкуватися з лікарем і якось йому навіть дячити. Yeah. Реформа здравоохранения в Грузии, она прошла довольно успешно, на мой взгляд. То, что было сделано, было, ну, до конца не смогли, не успели довести, потому что только в 2011 году у нас стали все клиники частными. И потом после частных клиник система здравоохранения, страхования точнее, она тоже подтянулась, она стала уже была частной, сначала частично частной, потом стала абсолютно частной. И вот такая же система должна быть и в Украине, потому что это австрийская модель здравоохранения, которая практикуется во всем мире, во всех нормальных странах, во всех странах, которые считаются, так сказать, главными. Хорошими, хорошими, где считается, что есть хорошее здравоохранение. Ну, например, это Израиль, там, Соединенные Штаты Америки, вся Европа, которая на этом модели основывается. То есть частное страхование и частные больницы. Когда вы приходите к доктору и получаете точно то, что вы хотите, а не наоборот, то, что доктор хочет. Вот. У нас сейчас Садок Утяшвили занимается этой реформой. Я сам лично общаюсь по этому поводу и с той командой, которая делает реформы, и в какой-то степени помогаю этой команде, и знаю, что как раз уже система придумана, и с 2016 года она должна работать. Это, я коротко могу описать модель этой системы, это те деньги, которые сейчас тратятся на здравоохранение, абсолютно неэффективно тратятся. Но когда мы просто посчитали бюджет здравоохранения и разделили его на количество жителей, которые нуждаются в государственном э, здравоохранении. Ну, вы сами понимаете, что в государственном здравоохранении нуждаются только те, кто не может со свои деньги пойти и получить это, это, эту услугу, правильно? Ну, таких людей 30 миллионов в стране. Мы разделили госбюджет, который выделяется на здравоохранение, на количество людей, и мы получили э, 70 долларов на человека. Вы знаете, сколько стоит в Австрии страховой пакет на человека? Это 100 долларов при уровне жизни и при уровне зарплат в Австрии. Теперь сравните это с Украиной, вы получите, что вы можете иметь лучший пакет, чем австрийцы имеют для здравоохранения. Поэтому нужно делать страховую медицину. Поэтому нужно привлечь частные страховые компании. Государство должно сказать, вы застрахуете наших 30 миллионов человек, мы за каждого вам будет платить вот эти 60-70 долларов. Да? И Любая компания с радостью это сделает, при том, что учитывайте, у вас остается 15 миллионов человек, то есть рынок, огромнейший рынок, да, который будет страховаться сам. В Грузии цифры гораздо меньше. Мы застраховали где-то полтора миллиона человек, и у нас сразу же на первый тендер было 10 компаний. Вы представляете, что произойдет в Украине на 30 миллионов человек? Сколько компаний, качественных европейских компаний войдут на рынок? Сколько компаний откроют офисы? Сколько людей будет работать, украинцев, в этих страховых компаниях? И насколько реформа здравоохранения может стать масштабной? Вот это и сейчас является идеей страховой медицины, то есть которую Сандру Киташвили хочет создать в Украине. Я думаю, она оправдает себя. Не можем ли мы okay. также загадать необходимое реформирование правоохранительных органов? Какие первые шаги в Украине вы можете назвать? Uh, ну, что сейчас происходит в правоохранительных органах, вы, наверное, немного знаете. То есть, uh, я думаю, что здесь, uh, в тех направлениях минимум, где грузины работают, это ЭКО, -эко да, ну, прекрасный сервис-менеджер, на мой взгляд. Лично, на, на мой взгляд, уже началась реформа полиции. В Киеве уже готовятся новые полицейские вступить на свою должность, то есть школа первая академия полицейская уже открыта, и люди приходят, новые люди приходят в академию. Часто можете увидеть на Фейсбуке разные посты молодых людей, которые постят, что вот я поступил в академию и так далее. Это супер, это прекрасно. Новые люди придут в систему МВД, и также Новые люди придут во все остальные системы. Это сразу не происходит, потому что страна большая. И для того, чтобы улучшить сервис, нужно потихоньку начать. Сейчас в Киеве начнутся эти реформы и затем продолжатся в других крупных регионах. И этот процесс уже начался. Давайте дождемся мая месяца, когда уже первый результат по Киеву будет, и тогда можно будет точно сказать, куда мы движемся. Ну, главное тут, чтобы у Людей изменилось самое ставление так, до противника правоохранительных органов. Да, естественно. И в этом заключается то, что хочет сделать экосгуладза. Экосгуладза как в Грузии было сделано, что самая э, структура, которая больше всего доверяет народ, это полиция. 97% доверия, представляете, насколько высокий рейтинг полиции в Грузии. И это сделано было грузинскими реформаторами, то есть экосгуладза, которые... Сейчас как раз то, что люди понимали, что это сервис. Сами полицейские должны понимать, что они находятся в обслуживании, они обслуживают народ. Они не, не сверху народа там, не вымогают у них деньги, а они помогают народу. И народ должен понимать, что полицейские как раз такие люди, которые им должны помогать. И вместе с которыми мы должны строить одну страну, развитую страну. Вот. Это понимание, оно придет с теми новыми людьми, которые покажут действительно пример настоящих полицейских, какими должны быть полицейские. Еще вы бачите какие-то основные кроки поддержания представителей бизнеса? Ну, вот что касается бизнеса, к сожалению, мы не приключены а, так в, в реформу экономическую, к сожалению, после смерти Кахи Автандиловича. Грузинское представительство, а, как сказать, в экономических реформах оно уменьшилось, и очень жаль, во-первых, мне как это моя личная утрата, человек, который был моим учителем. Вот. И у него был свой план, который он с нами тоже обсуждал. Мы еще год, полтора года тому назад. И украинцы искали да, на на самом деле, Работали над этим планом. Главная идея должна быть, в общем, что что Каха Афанделович хотел, это максимальная свобода бизнеса. Максимальная свобода налоговая, упрощение налогового кодекса – это ужасно. То, что сейчас происходит, какой налоговый кодекс, это просто невозможно вообразить. Я считаю, что ну, вот если вы посмотрите на опыт Грузии, что мы сделали в налоговой Мы упростили максимально. И как говорил такую фразу. Хотите узнать, какая экономическая ситуация в стране? Если вы сможете за 30 секунд объяснить налоговую систему, Значит, у вас хорошая страна. Mm. Если вы за 30 секунд не можете объяснить, какая у вас налоговая система, значит у вас все плохо в экономике. Так и есть. Чем проще, чем проще налоговая система, чем меньше регуляций накладывается на бизнес, тем больше бизнес заинтересован в ухождении на рынок. А самое главное, что инвестиции. Без инвестиций невозможно развитие ни одного там, в экономике. Когда нам говорят, что вот наш бизнес надо стимулировать, наш бизнес, конечно, надо стимулировать, но как он, украинский бизнес, как он может стимулироваться сам? Деньги же с неба не падают, правильно? Это было в Советском Союзе, когда в Советском Союзе нам говорили, что все наши там, государственные предприятия, далее, это, это время закончилось, это время доказало, что оно неэффективно. Эффективно это свободный рынок, это европейский, американский рынок, да, вот так надо работать, минимально уменьшить регуляции, до, до минимума их довести, также уменьшить налоговое бремя максимально, чтобы бизнес хотел сюда войти. А если все это сделать, то есть и налоговый кодекс улучшится, то есть упростится и регуляции уменьшатся, если все это так произойдет, то поверьте мне, на украинский рынок, Инвестиции будут идти потоками, потому что мы в Грузии видели, как на маленькую на страну, на пятимиллионную страну огромными миллиардами люди инвестировали в первые э, годы реформы, и потом тоже, то есть до сих пор эти, на этих инвестициях живет страна. И понятно, что на такой рынок будут ходить еще больше и больше людей, все больше и больше бизнеса будет интересоваться Украиной. Но если у правительства не будет этой тактики, не будет тактики привлечения инвестора, тогда ничего хорошего не светит экономике. Илон, насколько война на сходе страны будет гальмовать проведение реформ? Естественно, война была устроена не для того, чтобы воевать с Украиной, а для того, чтобы приостановить реформы. Это надо понимать. И понимание этого должно еще больше усилить ритм реформ. Естественно, сложно, когда бюджет, большая часть бюджета направлена на войну, и понятно, что нужно там усиливать позиции так и так далее и, подобное и, и, но это должно быть только поводом работать быстрее и быстрее реформировать чем быстрее мы будем сейчас реформировать тем лучше у нас тоже была война война была в 2008 году все говорят что после э, так сказать начала реформ была война это неправда у нас война была и в 2005 -м. у нас отняли Кадорское э, ущелье затем у нас э, повседневно каждый день у нас были теракты около Американского посольства, мы просто выгоняли из министерства агентов ФСБ. Понимаете? Война она всегда была. Как с Украиной Россия воевала, то есть российская политическая элита воевала с Украиной как раньше, так и сейчас. Просто сейчас пришел военный конфликт. Естественно, там есть жертвы, там есть огромные, так сказать, расходы бюджетные, но это ни в коем случае не должно нам давать шанса оправдываться. У нас война, и мы не будем делать реформы. Наоборот, у нас война, мы еще быстрее будем делать реформы. Вот это должно стать девизом, чтобы еще быстрее реформировать страну и закончить войну. Война закончится только тогда, когда Украина реформируется. Когда будут уже вдало в Украине проведены реформы, когда сможет украинцы почувствовать их результат? А, смотря на то, какую реформу мы говорим, я могу сказать, что в прокуратуре, в МВД, в здравоохранении процессы уже начались. То есть, например, в прокуратуре я точно знаю, что э, идут кадровые изменения глобальные. Вы знаете, что уже сняли в нескольких регионах э, главных прокуроров э, в самом Киеве на днях был отстранен э, по, по, Киевский прокурор с должности, и это меняется. То есть это есть э, новая система в прокуратуре. Также вот я уже рассказал про реформу МВД, что новые полицейские уже готовятся вступить э, в, в службу. И думаю, что в ближайшее время мы будем иметь реформу прокуратуры. Я надеюсь на это, и результаты видны. С 2016 года я тоже очень надеюсь, что та программа, которую я описал, которая готовится сейчас с Андро, Андро Квиташвили, она заработает с 2016 года. И она тоже также же покажет результат, потому что невозможно, чтобы эта реформа не показала сразу же результаты. И МВС мы в течение этого года увидим, я думаю, как реформируется система МВС с точки зрения сервисов. Хочемо подякувати вам за участь в нашій програмі. вам. Нагадаю, Іло Глонті, член команди Михайла Саакашвілі, був гостем програми. Чернівці сьогодні залишайтеся і надалі з нами. Побачимось.